Так, народ, всем привет. Меня зовут Юра. Сегодня 23 февраля. Создание канала Сибирский гараж. Что и как мы в нем будем снимать, я еще пока не определился. Я на фоне всего этого хаоса, потому что мы здесь затеяли небольшой ремонт. Как небольшой? Вообще большой. То есть здесь все будет переделываться. Стены, как видите, начали там за камерой, еще не доделано. Потолок, пол, ворота. В общем, ждем пока лето, чтобы привезти весь материал. Ну и, собственно, естественно, все упирается в финансы, короче. Здесь у нас небольшой набор инструментов, компрессор, краскопуль. Также будем, может, что-то красить, может, что-то ремонтировать. Может быть, это будет по сбору компьютеров. Тоже не отменяется, еще пока не определились, в какой схеме мы будем зарабатывать деньги. То есть это будет типа как вот гараж по заработку денег. Будем что-то делать, может и то, и то. В общем, как бы я вас познакомил с нашим каналом, да. Сейчас я покажу, что сейчас у нас происходит именно по гаражу. То есть по гаражу у нас, вот, видите, да, вот такой вот у нас небольшой гараж. Там вот у нас небольшая музыка. Так, это старая сломанная стиральная машинка. Ну, это она должна быть всегда в гараже. Там холодильник рабочий. Вот такой вот у нас компрессор. Есть так набор инструментов. Там где-то краскопуль лежит. В общем, строительный фен. Ну и так, короче, что-то где-то как-то есть. Это у нас старый двигатель от Nissan Cube. Это коробка автомат от Nissan Cube. Кстати, рабочая. Может, кому надо, пишите, недорого. Ну, вот, в общем, так. Потолок у нас, вот, видите, уже обваливается. Поэтому надо летом срочно это делать. Такая буржуечка у нас на зиму. Хотим летом установить котел. Вот за этой стеной у нас углярка. Углярки не будет. Будет там котел, чтобы он шел по гаражу и в дом. Дом у нас он за той стеной. Ну, в общем, будем делать как-то все вот это. Как это, что будет, я не знаю. В общем, подписывайтесь на канал, пишите в комментариях, может, вы что-то посоветуете. Как вообще, с чего начать. Потому что денег, как таковых, для вложений нету. Поэтому, чем меньше, тем лучше. И, в общем, сейчас я вставлю там, что-то я до этого снимал. Как мы стены шпаклевали. В общем, все это вставлю. Вы увидите. И, кстати, всех мужиков с праздником. А у нас, друзья, на 23 февраля, вот смотрите, снежочек какой. Небольшой идет. Тепло на улице, хорошо. Ой, собачонка. Так, народ, всем здорово. Запускаем новый проект такой. Не знаю, как еще канал назвать даже. В общем, вы его уже увидите, когда он будет названный. Здесь мы будем показывать, как мы живем, как мы зарабатываем, что мы делаем. Ну, просто такой типа влог. Мы живем в Сибири, если уж так, грубо говоря. То есть у нас вот, видите, самое драгоценное, что у нас есть, уголь. Будем пытаться заниматься углем. Денег не настолько мало, машины тоже пока еще нету, чтобы возить. В общем, все это будет покупаться, будете смотреть, будете комментировать. И, ребят, подсказывайте, может, кто еще чем промышляет вот в таких вот маленьких городах. У нас город 100 тысяч человек нету, если уж говорить так. То есть город маленький. По соседству, конечно, у нас есть Новосибирск, не совсем далеко, 200 с копейками.
Он, ну, миллионник, да, считается, как бы, город, то есть большой. То есть можно что-то оттуда сюда возить. Пока еще не знаю. Ну, первым делом это у нас уголь. Стоит уголь. Вот сейчас я еду, нам надо гараж, стены шпаклевать. Сейчас еду за братом. Вот он стоит. Будем покупать Росгипс. Краска вся слезла. Или что это? А это было-то? А что там мусор? А это мусорка, да? Присаживайтесь, пожалуйста. Да. Вот, короче, начал. Стежку-то подожди. А, да? Да. А мы что, все вместе? А куда едем? На Коробейник. А едет зачем? Ей это халат надо взять, это рабочий. Ну вот, начинаю, короче, канал будет наш. Будем хуярить туда. Я думаю, Росгипс взять. Так, народ, всем здорово. Запускаем новый проект такой. Не знаю, как еще канал назвать даже. В общем, вы его уже увидите, когда он будет названный. Здесь мы будем показывать, как мы живем, как мы зарабатываем, что мы делаем. Ну, просто такой типа влог. Мы живем в Сибири, если уж так, грубо говоря. То есть у нас вот, видите, самое драгоценное, что у нас есть, уголь. Будем пытаться заниматься углем. Денег не настолько мало, машины тоже пока еще нету, чтобы возить. В общем, все это будет покупаться, будете смотреть, будете комментировать. И, ребят, подсказывайте, может, кто еще чем промышляет вот в таких вот маленьких городах. У нас город 100 тысяч человек нету, если уж говорить так. То есть город маленький. По соседству, конечно, у нас есть Новосибирск, не совсем далеко, 200 с копейками. Он, ну, миллионник, да, считается, как бы, город, то есть большой. То есть можно что-то оттуда сюда возить. Пока еще не знаю. Ну, первым делом это у нас уголь. Стоит уголь. Вот сейчас я еду, нам надо гараж, стены шпаклевать. Сейчас еду за братом. Вот он стоит. Будем покупать Росгипс. Краска вся слезла. Или что это? А это было-то? А что там мусор? А это мусорка, да? Присаживайтесь, пожалуйста. Да. Вот, короче, начал. Стежку-то подожди. А, да? Да. А мы что, все вместе? А куда едем? На Коробейник. А едет зачем? Ей это халат надо взять, это рабочий. Ну вот, начинаю, короче, канал будет наш. Будем хуярить туда. Я думаю, Росгипс взять. Ну давай. Из чего мы бетоны поставим? Да. Из мусора. Вот такой у нас пол будет. Покажи, из чего именно. Какую яму выкопать. Да. Здесь у нас был, хрен пойми, то ли щебень, то, короче, мусор. Просто мусор, грубо говоря. И вот мы заливаем вот эту половину, мы позавчера залили. Вот это сейчас заливаем вот здесь кусочек. Потихонечку он, печка топится. Это все барахло. Вон двигатель от Nissan, коробка от Nissan. Да, кому коробку нужна, покупайте. Даром отдадим. Да. Ну, вот эту стену будем сегодня шпаклевать. Или замазывать, как правильно? Шпаклевать. Да, вот гипсом. Смотри, цвет другой даже, блядь. Ну, побольше эту цемент. А может поменьше. Наверное, побольше, посветлее. Ну там, видишь, шлак был побольше. Здесь песка-то побольше. Так, ну вот мы, короче, залили пол. Насколько хватило. Вон там угол видно, что мы еще это подливать сюда будем. Не хватило нам раствору. А вот перешли на стены. Вот таким вот. Если видно, я думаю, видно. И очень получается.
Ну, это как бы типа первый слой такой чернительный, да? Получается у нас. Правильно же говорю? Да, грубый раствор по грубому месту. Ну, а потом постепенно буду показывать, что будет получаться.